твои впечатления от общаги? С чего начать? Сначала. Ужасная общага. Что? У вас неадекватная уборщица. Администратор. Да уборщица. Чем тебе не понравилось? Меня не пустили вообще-то. А девочку пустили. Капец, блин. Восьмилетняя девочка, значит, может зайти, а я не могу зайти. Итак, мы идем к Сереже в гости на работу. Отдавать его кофту. Ксюша, ну это полчаса уже, я не хочу и не хочу идти, мне я не могу спуститься. Я Только что ты говорила, я не хочу спускаться. Я не говорила такого. Как тебе, давай, вторые впечатления о Киеве? Ну, Женя. Ну шо? Давай повернемся. Покажи, покажи дорогу. Вот отсюда я спустилась. Мне уже не нравится Киев. Ну, а тебе еще туда спускаться. Подниматься можно. А, потом подниматься, Сюда. если Там. ты хочешь накричать. Наверное. Обещала. Давай, твои ощущения. Я помыла голову, фена нету, иду в шапку. Все? Голова мокрая. Зачем ты идешь туда? Как ну, это зачем? Я хочу пока... на ратушу. Подождала, пока высохнет. А если она высохнет, то тогда, когда мы придем на ратушу, там уже будет темно. Ну, смотри. И что? А я хочу сказать, зад... первая, Мы можем завтра зайти. что ты хочу завтра? Сегодня везде. А, да, под технический институт. Мы там обедали. В столовой, да. Трехэтажная столовая, прикинь. Те. Прикинь, те. Прикинь. На первом этаже пирожное, тортики Десертики. и салат. Все. На втором этаже. А... Мы пожирали. что на, а... на третьем этаже? Мы тоже не дойдем в зал. Что, оно как-то... Когда я просто раз тут был, оно намного мне казалось длиннее, выше и дольше. Причем здесь, я подрос, наверное, вывяз ноги, вывяз, гору Ну, мне как-то казалось, что мы дольше поднимались. Сейчас как-то... Сейчас мы быстренько. Так, нам налево да? Да? Да. Потом, потом, потом. А, в общем, ладно, Ем зенок и ем. Ем. И mm. дим деруны с... со сметаной, грибным соусом и шкварочкой. Это очень вкусно. Да. У нас есть обычный дивозанок и есть медовый. Кстати, я так и не попробовал. Узнал, вкусно, вкусно. Завтра сюда придем и будем дегустировать все пиво, которое тут есть. Нет, затем не пойдем правду. Куда? Диал, за пиво? Вкусно? Ну, яблоком пахнет, Я даю таким-то яблоком, как будто мед яблочный. <свист> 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 Не пела, да? Не пела. <свист> как настроение с утреца? Ну? Не скажи. Ну, мы же уже доехали, уже хорошо. Покажи людям. Каким людям? А? Каким еще людям? Которые нас смотрят. Это, это камера, это не прямая трансляция, не телевидение. Вот. Давай. И что? На кого тут как сядешь? На квест. Тебе нравится здесь находиться? Как тебе тренинг? Ну, хорошо. Ну, было получше. Хороший спектакль. Записать небольшое интервью... З півтора року тому переїхав з сім'єю до Львова. ну, вже відео. Локація, де ми Придайте нам привіт майбутньому. Привіт, майбутньому вам, вашим дітям. Місто Суми. Місто Суми, Всім привіт. Сначала Миша, все, давай поновити. Зараз давай понове. Я не буду тепер. працювати. Я так не працюю. Зараз. Ходимося у ресторані Москви. Тут дуже гарно, атмосферно. Зауснівається. Тут, Тут дуже атмосферно. Через ці пляшки, які мене манять і манять. Ну, каже далі. Це одна із перших ресторацій у Львові. Це ресторація лисого Матька. А лисий Що ти робиш? Куди знімаєш мене знімає? Лисий Мацько це е, персонаж історичного роману Не це все. ж і літератур. Ну правильно. текст. А що мені голова чуть? Я придумала. Да. Ми заказали собі галички. представляете, мы как приехали в Львов, мы второй день в Львове, мы еще ни разу не пили львовскую каву, ни разу. Да -да. Ура! Бьем за Львов. має довгу історію, але нещодавно э, різні пивні корпорації захопили усю э, пивну сферу, і э, мета цього закладу створити саме справжнє пиво, а не таке, яке ми э, купуємо в магазинах. Так? На походу опять читає з буклета, тому я сфоткаю самі почити. Ще тут є головний пивовар і його звати Корі Макгінес. Він працював у США і там варив пиво. А зараз, в тих пір, як він приїхав в Україну, він же створив тут біля 10 рецептів нового пива. А особливо це пиво до Дня Незалежності України. Да, невозможно разговаривать, но здесь не можливо розговорювати, ми зі зі мною розговорювати. Дружить музику, круто. крута. Окаса взагалі знає щодня, крім понеділка, і якраз о 22.30.32 подаються пляшки на дві пісні. Це пісня Майкла Джексона і пісня Will Rock You». Якраз саме на дві пісні вдається пляшки, щоб так, підтримати барабанщика, підтримати ритм, щоб все було класно і харубіжово і взагалі, щоб атмосфера горіла, палала. В принципі, все. Нартує, що все. Що ще? А, що це за оркестр? оркестр Звідки він то, взагалі? це фест оркестр? Він грає лише в нас. Це хлопці зі всієї західної України. Вони ми збирали їх докупи, щоб скласти такі от супер-мега класний гурт, який зараз за допомогою якого тепер всі люди, які в нас ходять, наші гості можуть послоджуватися і кайфувати від музики, яку вони видають. Так, так, сьогодні це не купа народу, сьогодні це мало народу. зазвичай купа народу ще стоїть там на сходах і чекає, поки зміниться якраз місце, щоб можна було досі да, сьогодні, я вам скажу, не самый загруженный день в плане посадки нашей, поэтому, в принципе, вам думаю, пощастило вам. Місто Сума, привет! Від правди, правда, Львів. Львівський театр Пойл, правда. Вітаю вас! Мы были в таком классном заведении, там, очень классно, мне очень понравилось. Моя любимая Филева Башенка, я мечтаю поехать в Париж, а тут она маленькая, это так классно. Может, но я что заряжу камеру, я просто сегодня он уже садится. В общем, да, действительно, место блин, атмосферное, очень-очень-очень атмосферное. Пиво там поначалу мне не понравилось, потом начал привыкать к пьянете, но очень вкусно оказалось, особенно местное. Медицинная всего лишь 8 градусов. Это как-то не особо много. Но вкусно. Кстати, на удивление, вроде, если Балтика девятка, вроде не 9 градусов, и оно очень такое вот противненькое, да, то это пиво 8%, оно очень мягкое, очень вкусное. Да, то есть перед тем, как мы попали э, в театр пива, под названием, правда, э, кстати, чтобы пока не забыл, скажу, это здание, ну где-то трехэтажное, если я не ошибаюсь, э, В нем, сожалению, направо, в этом здании э, первый этаж. Нулевой этаж, точнее, ну подвал, там пивоварни у них, там в самом нижнем этаже, то есть в подвале, там сула, вот это бродит или как. В общем, там бродит пиво, я так понимаю. На первом этаже там пиво варится и там магазин. То есть продается в бутылках а, сувенирные. Не сувенирные, а подарочные, Ну, в общем, можно с собой вынести пиво, да. А второй, третий этаж, это уже а, идет как бар и на втором этаже там охрененный оркестр играет. Ну, в общем, все на видео видно, это очень классно, это очень круто. Это, в общем, очень атмосферное место, как уже говорилось неоднократно, или будет говориться неоднократно, но это очень-очень классно, очень круто. Дальше, что еще хотелось бы сказать? А, пиво там продается... А, самое дешевое пиво, что я видел в меню, это 12 гривен, но его не было. То есть все по 18 гривен пива и бокал всего 250 грамм, то есть 0,25. Официанты очень такие дружелюбные, хотя во Львове все такие почему-то. Ну, по крайней мере, официанты и официантки. А, до, этого, до того, как мы побывали в этом театре пива, мы были в, в ресторане в заведении заведением таком под названием Манускрипт. То есть там, чужой более подробно рассказал об этом. Мне как-то этот манускрипт по сравнению с этим театром пива. Ну, как-то... Вообще нет, но Это пиво, это бомба. Это <смешно> Так, это последний день э -э, во Львове в нашей поездке. Ксюш, как у тебя? Холодно. Очень-очень а? холодно хочется кофе. Да, кофе действительно очень хочется. Тут туман. Не знаю, видно, не видно, но туман такой. Э -э, здесь вчера было... Ты меня будешь снимать? Здесь Всем вчера описать. было плюс 14, плюс 13, а сегодня здесь 0. И вот. А, а не видно пара, а ну ничего, видно, туман, я надеюсь. И батарея даже, видишь, из-за холода батарея даже не на максимум показывает, а меньше, чем на максимум. Короче, холодно. Короче, холодно. сейчас мы наверное найдем автобус и поедем на экскурсию. Да ну, налетай Это будет тепло и хорошо Сижа, ну да мы ни кофе не попьем, ни пивка а? не попьем, ни пива, ни кофе, ничего в автобусе А пока что, ты пиво собрался пить? Да Итак, мы поднялись на... Ратуши. Не вижу я ратуши, я вообще ничего не вижу Поднялись в храме святой Екзаветы Ольги на вежу, на самую высокую точку практически А как-то, как сегодня в городе туман Что? Вот. Не стрёмно, если честно. Я боюсь, что это хрен провалится, но В перила эти. Оп. Абсолютно ничего не видно меня посыпали. Ну, давай свои впечатления. Классно. Все? Вот так вот выглядит эта церковь вверху. Мы начинаем спускаться, Ксюша. Давай. Церковь Подниматься перешивай. Легче, чем ну, это кому как. Так, мы зашли в английскую купальню и здесь нам принесли вот такой да? вот кофе. Ксюшка, как тебе? А ой, мені дуже подобається це карамельна кава. Вона називається вечірня. Таку каву п'ють у Львові. Э, На двечір. Мені, мені дуже шкода її купити і оце все руйнувати. Я не знаю, як я зараз буду це робити. Так, ми зайшли в італійський дворик. Вот так, так. Да, вот так вот, вот такой вот он. Уже привет! Я заметил, у них много закрученных лестниц. <свят> Ух ты, у этого дядьки пиписька. Тебе не стыдно? Вот тебе не стыдно, скажи. Ну что это? Что за срам? Фу, не стыдно тебе? Торгайтесь экспонатию, будь ласка. Для тебя написали, Женя. Ну вот, еще чуть видно, мы наконец-то поднялись по железным ступенькам. Ступеньки были выше и больше, чем на Ратушу. Ну, а это наверное. Же. А это стена. А, так, вот мы поднялись на высокий замок. Давай свои впечатления. Ну здесь, наверное, очень красиво, если бы не туман. Ну покажи А покажу. Кстати, мы еще не поднялись. Вон флаг, вот туда еще надо зайти. Вон девочки стоят, видишь? А они там фоткаются. Шли по дороге с высокого замка и заметили вот эту вот штуку, которую мы сейчас зайдем и сфоткаемся. Вот эту вот штуку? Ну, я не знаю, а, что смотри, это. Не знаю. А, это пожарники. Это пожарники вот это вот. Ах, ты, а что Поливает. А Или воду сливает с шланга? Так вот. Ну, да ну, это, это, наверное, матерь боже, типа Родила да. Мария. Ну, Сейчас. Мы в Ну? Нет. Меня лучше, Ну давай, дальше. Эмоции, все что. Эмоции? У меня было смешно и больно. Uh -huh. Еще я попросила, чтобы от шлема лежали на моего почему-то. О! Позвать? Нет. Получил. Мы зараз находимся в Украине, и мы тут взагалі-то боимся разговаривать российскую, поэтому я зараз разговариваю украинскую. А я его сказала. Скажи, какие твои эмоции зараз? <laughs> на входе мне налили Це для неї найголовніший показник. А, в Сивірні Ловки нам дуже заливали. Мені <рес> <Вони> було смачно. <рес> Взагалі мені, мені тут дуже подобається. Тут є справжні українські пісні під баян. Я не цілком Отже, для нас зараз заспівали українську пісню, українську пісню під баян і продовжуємо. Давай раскрывай свои эмоции. Я просто в западе видела Львова, я не знаю, ради вот этих всех эмоций просто стоит сюда приехать. У меня слезятся глаза, это не из-за того, что я плачу, а просто очень-очень классно и это все эмоции. Не, ну что? Расскажи, что ты купила. А расскажи. я купила колокольчик. Опять вид На меня ты Давай, остановись Снимаем это видео, сидя на мотоцикле дальше Не Давайте сыграем за Лева сегодня. Все мы так проходим, все <рых> мы так проходим, вы чуры, это трипва, правда, Все было круто, очень круто. Эмоции свои. Я не хочу ехать домой, тут так классно, блин, ну еще, еще хочу. Короче, э, что хотел сказать? То есть сегодня утром, допустим, у меня были после этого заведения, то есть эмоции, ну да, прикольно, но, но такое. Опять же опять же, я пришел сюда. И, блин, какие ну, крутые политехники это просто жесть. Короче, очень-очень-очень-очень и очень круто скин, но только, блин, жалко, что для этого надо ехать в Киев 5 часов, во Львов сколько, часов 12, 17 часов плюс Киев ожидания, короче, в итоге сюда ехать, ну, ка пускай сутки. будет сутки, да, да, слишком долго, но, блин. Ну, это того стоит, наверное. Именно это место, это заведение, я сюда еще а -а -а. Вот только ради этого места я хочу сюда приехать. Раньше мне нравилась Клипка, да, но она такая была прикольная, что еще в Мазах забавный, но нет. Там атмосферно, да, в плане помещения, все но сделано. У них нет оркестра. Но у них нет оркестра. Даже если бы это было не покование, а просто хренделок, в котором играл такой оркестр, да с таким репертуар, репертуаром, да, с всей этой такой атмосферой, что ли, бутылки, все это. Все равно бы не было двое от людей, потому что это очень круто. Даже пивоварня здесь не нужна, и только этот оркестр может сделать многое. Пивоварня! Даже сама бы пивоварня не вытянула того, что делает оркестр для своей популярности. В общем, это очень круто, у меня уже болит горло, мы тут орали песни, это классно. <глачь> Повторишь? Нет. Кстати, на удивление камеры надолго хватает. Я уже сегодня 10 минут снимал чисто оркестр.